наверное, обеспечили путевку в полуфинал. Наверное, если бы знали уже результат другой, если бы был в том матче Металлург, Металлург Наверное, иначе бы играли. Все скованно играли. Ну, пошел заброс за спину. Беловар, я не помню, там, или Ярош, или Беловар вынес плохо. С первого касания нападающий забил. Второй гол так, ну, там, Беловар не доработал, он прошел, прострелил. Во втором тайме удалось не пропустить. Наверное, больше настроились, тренер подсказал. Какие ошибки были. Начали действовать больше через фланги. Но там уже просто не хватало реализации моментов. С надежностью как раз все сложилось, да, в завершающей фазе. А в завершающей фазе не сложилось. Самый опасный момент там, второго тайма, моменты второго тайма у твоих ворот можешь вспомнить? только когда подача была с фланга там очень близко к штанге мяч пролетел на больше такого не помню во втором тайме мы думали что мы дожмем их но не получилось в завершающей стадии были матчи с Днепром в полуфинале и там да Днепр первое место занял там еще Шахтер остается. тут же металлург вот как оценишь этих соперников вот мы в группе с ними играли ну, у нас с Днепром. С Днепром мы играли, две игры выиграли. Ну, не знаю, тут, наверное, высший уровень уже тут все настраиваются на победу. Хотят все же в финале играть. Ну, а так, не знаю. 50 на 50 шансов.